Приветики. Ну что, смотрите, какая пробка. Кошмар просто. На улице Орджоникидзе. Тут машины стоят и никуда не едут. Кошмар просто. Сколько их здесь так. Встали. Не проехать, не пройти. Ну что, успешно прошел дорогу. Так, всем привет еще раз. Что, сегодня у нас уже 6 июня. Смотрите, в Якутске, в общем-то, лето уже в полном разгаре, так сказать. И вот березки так вот хорошо подросли. Тут целый скверик такой. Здание авиаторов. 80 лет воздушной трассы Аляска-Сибирь. Так, давайте вот посюда пойдем. Кстати, тут у них так вот удачно очень сделано. Изоляция от дороги. Ну, березки. У нас березки в основном садят в сквериках, чтобы можно было как бы нормально так вот у них погулять. Вот вырастают они прилично. Высоты. Так, а это здание главного авиационного агентства. Когда-то на этом месте было здание, кто помнит, билеты продавали. Билеты продавали только, в общем-то, вот в одном месте или там пару мест. Здесь было главное, значит, точка продаж. Ну, это еще при Союзе, кто помнит, да, в 90-х годах. А сейчас сделали вот главное агентство воздушных сообщений. Хотя билеты можно не только здесь покупать, но вот те, которые билеты по субсидиям, да, допустим, идут или по дальневосточным вот скидкам, соответственно, для жителей Дальневосточного федерального округа, то надо вот идти покупать сюда, ну, по крайней мере, на Якутию, да, хотя Сибирь или, допустим, какие там еще другие авиакомпании, они продают Аэрофлот и другие, они продают билеты онлайн со скидкой уже по акции по этой. Так, тут пробка все идет и идет. Ну, сейчас мы с вами немножко прогуляемся. Сколько у меня здесь батареи хватит, запаса и памяти. Конец рабочего дня, поэтому такая напряженная обстановочка. Здесь 4-й магазин, сейчас называется магазин Якутия. Так он здесь и продолжает функционировать. А хотели его забрать под что-то другое. Устроишь с транспортом, вообще не сложно тут пройти. Смотрите, напряженка. Вот что значит лето в Якутске. Все на своих машинах выехали. Так, сделано в Якутии продукты. Ой, и здесь, кстати, вот здесь вот местечко. Здесь деревяшка стояла. Сейчас его зачистили. И вот здесь вот такой пустырь будут строить, конечно. Такой навес сделали деревянный. Ну, по нему более-менее безопасно идти. Вам на голову ничего не свалится. Хотя стройки еще нету. Да, надо только под ноги смотреть, потому что уже вот давно этот видос сделали, уже местами доски вылетели. Сейчас мы с вами зайдем вот тут в квартал этот и погуляем по кварталу. Что-то строят здесь давно. Паспорт объекта. Давным-давно. Ну вот сюда вот пойдем. Здесь такой элитный дом. Здесь когда-то в этом магазине был книжный магазин, кто помнит. Здесь продукты,
книги уже мало кто читает. Да и дорогие уже не стали, говорят, за последний год они подорожали опять там сколько-то процентов в связи с тем, что в производстве используются импортные, соответственно, импортное оборудование, импортные материалы. Так, тут что-то будут делать. Так, осторожно, можно долбануться. Вот так вот. Посюда надо идти. Надо под ноги смотреть. Что доски, гвоздочки торчат. Вот у нас, видите, сухо, поэтому, в общем-то, сейчас сухо и все луж, никаких ничего, грязи нету. Одна, в общем-то, пыль по городу. Да, вот тут, хотя даже не проезжая часть, но это очень пыльно. Видите, эта машина проехала. Да, кстати, машины чистящие, вот никакие уборочные. Ну как это, я видел, допустим, в Москве, они не ездят и не чистят дороги, поэтому все довольно-таки пыльно. Соответственно, машина проезжает, всю эту пыль поднимает в воздух, и всем горожане дышат этим воздухом. Так, давайте сворачиваем сюда. Мы здесь видим, что здесь сделали тротуарчик. Вот такой вот. Здесь асфальтик положили, хотя этот домик, он старый, хрущевка, еще 4 этажа, посмотрите, всего лишь. То есть это постройки где-то 60-х годов. Здесь это детский сад, такой еще советской постройки, планировки. Ну, они сделаны были удобно, в принципе. Туда вмещается довольно много детей. И они стоят и, в общем-то, используют. Ух ты, кто-то уже сено скосил, кто-то, видать, вычесал, вернее, граблями. Вот, видим, местами ремонтные какие-то вещи происходят. Ну и тут мы во дворе этого дома. Здесь я вижу еще один садик, да? Получается, точно. Двигаемся вперед. Ух, машины вылетают. Надо аккуратнее ходить. Так, где мы тут пройдем? Так, ну а это вот дом уже в последних годах построен. Лет 10 ему вот этому. И вот там вот гаражи. Парковочные места там продаются. Так, как мы тут пройдем-то? Так. Слышу, какая-то музыка играет. Вообще-то интересно мне даже. Народная. Это может быть возле Дворца Дружбы. Дома Дружбы, как он правильно называется. Сейчас давайте туда пройдем. Так. Вот вышли мы на улицу Дзержинского. Идем до перекрестка с улицей Пояркова. Интересно, что там происходит. Или просто громкоговорители. Кстати, смотрите, здесь эту часть уже заасфальтировали, ремонтировали. Участок вот этот был на ремонте, новый асфальтик положили. Тут еще не доделали местами. Так, давайте пройдемся по новому асфальту. Машина встала так вот, бум, прямо на переходе. Да, ну приятно ходить мягко, он еще так, знаете, под ногами такое ощущение прогибается. Так, а что здесь? Какой-то концерт или что? Сейчас посмотрим. Люди стоят, я смотрю. Или сидят, или гуляют. Сейчас глянем, что такое там.
В нем поэт словно погладил итог своей жизни. Будучи человеком очень скромным, он Люди есть, да? манеру, заданную Горацием, А, Пушкин, смотрите, что здесь такое? Бабушки. Говорить о своем творчестве. Площадь, это площадь Карла Маркса. Для вас исполнит лауреат республиканского интересно, конкурса что это такое? «Народы читают Русский формат. Ученик 3 Б класса средней общеобразовательной школы номер 3 города Якутска Бехрус Хакимов. Встречайте. Люблю Россию, честь. А, вон оттуда выходят. Выступают. Александр Сергеевич Пушкин. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше, он глухой и непокорный. Спасибо, Бехрус. Реки, моря, океаны, леса и поля, горы могучие, снеги и ветры лесные. Это бескрайнее, это родная земля. Это наш край, это Россия. Любовь и слава, не без простор, орел главы и триколор, великой жизни, ветрах стихи, вместе и шаг. На самой лучшей из всех планет, народ могучий и президент. Моя отчизна, моя Россия, моя душа. Женщины нежные, дети растущие ввысь. Нивы бескрайние, сильные руки мужские. Хлеб и подснежники, вечно кипящая жизнь. Это наш край и наш рай, это Россия. Сильная, жизнеобильная, мать и владычица, Ваше Величество. Россия, любовь и слава, не без простор, орел двуглавый и триколор, великой жизни, ветрах стихи, вместе и шаг. Вот идет концерт возле дружбы народов, дома дружбы народов. А мы с вами идем дальше по улице Дзержинского. Вот тут, кстати, какой-то ремонтик делают, локальный, местный. Что-то там, какие-то трубы или что они там делают, вырыли яму. Так что вот смотрите, на Дзержинского здесь препятствие. Зашел в переулочек. Сейчас мы с вами посмотрим на ретро-дома. Вот видите, да? Тут домик какой видел. 24/1, квартира 3. Но тут уже не заходит, по-моему, давно. А мы вот туда вон протопаем. Интересное здесь местечко. Здесь сохранилось 2 вот таких ретро-дома, но, к сожалению, крыша только торчит. Этот закрыли профлистом, а там вот домик, он нормально. Можно подойти поближе. Видеть, вот какой домик шикардозный. Просто еще с каких-то, я не знаю, годов каких это. Все такое ретро. Брус. Какой-то гараж пристроен, это уже позже.
Ну, живут, не живут, я даже не знаю. Вроде бы провода электрические заходят. А что-то сушат. Что-то сушат, то живут, что ли. Кто-то живет. Или бомжи, может, живут. Так, а вот здесь мы проходим вот между гаражей. Такие гаражи здесь. Боксы, да. И как мы тут пройдем? Сюда, наверное, в эту сторону. Я думаю, нужно попытать судьбу пройти. Так, во, точно. Вот сюда вот. И мы здесь на ограду вот этой КПДшечки выходим. Я тут, по-моему, уже снимал как-то разочек.